Наша слива рожает. Срок у нее был вчера. Давай, давай, девочка, давай. Хорошая. Вот. Рожает. О, уже копытка видно. Молодец. Умница. Умница. Хорошая. Хорошая девочка. Молодец. Мокрый. Все, сейчас принесем тебе соломки, да. Соломки принесем. Молодец. Свеженько. Я вчера постелила свеженькую. Вот, еще надо. Давай, давай. Давай, давай, девочка, давай. Молодец. Молодец. Умница, давай. Вот так, давай. Молодец. Давай, давай. Вот так. Очень я волнуюсь, переживаю. Бояр, фу! Еще и собака пришла. Бояр, фу, вышел. Давай, давай, девочка. Молодец, умница. Хорошая, хорошая слушка. Давай, давай. Бояр, фу! Сидеть! Да, родился у нас вот такой вот замечательный козленочек. Слива родила. Козлик первый. Ну, я думаю, что у него, наверное, не один. Немножко были проблемы, что только одно копыто было, второе не выходило. Пришлось ей помогать. Слива, ты мамочка. Вот, молодец какая. Умница. Вот. Вторую тоже родила. Не знаю, кто девочка или мальчик. Но поменьше, конечно, первого. Это пацаненыш. Пацаненыш, с днем рождения. Ушки надо попротирать. Сейчас я все попротираю. Да. Не замерзла. Ушки такие. Длиннюшки. Ушки длиннюшки. Второе ушко. Давай помогу. Вот так. Это все уже куда-то бежит. А я не знаю. Где-то в машине. Так. Второе ушко.
Они перекликаются. Как мама? Принимаем поздравления. Мы родились. Родилась девочка и мальчик. Слива подарила нам. Все прошло, ну, почти хорошо. Единственное, что козлята шли не двумя лапками вперед, а одним копытом вперед, а второй было завернуто. Причем шли так оба, и один, и второй. Козлик шел первым, беленький. Он был очень, ну, крупноватый, поэтому пришлось ей немного помочь. Козочку, в принципе, она родила сама. Так что все. Теперь у нас есть двое козлят. Это был мой первый окот, в котором я принимала участие, который я наблюдала. Я очень рада. Спасибо, что со мной, смотрите мой канал. Оставайтесь со мной на моем канале. У меня еще впереди будет 3 окота. Тоже вот на днях будем ждать. Кстати, Слива родила... Один денечек она переходила. Срок вот у нее был вчера, а сегодня она окатилась. Всего вам хорошего. Пускай ваша жизнь будет яркой, цветущей и приносит вам только радость. Пока-пока.